Пожалуйста. Чо? Привіт! Хочу сказати дякую за твою роботу. Ти молодець. Дякую Це вам. Все. Дякую. І вам дякую. Гарного вечора. Взаємно. О, Здорово. О, жизнь молодая. Да, спасибо за все, все хорошо. новенького откуда а. будет всего степановка кольская область И какая область кольская я не слышал такое. <звук> Ростовская область нет это вообще легендарные всего его еще иван мазепа владел им украинская <звук> Ну, у нас Ростовская область, хутор Кутени. Интересно. Ростовская область это Восток, Запад, Юг. До Север. А, вообще. Север. Ближе, ближе к Вешкам. Понятно. Хотел спросить. Казакам. Казакам поближе. Каким именно? Данским. Кстати, хотел спросить это? насчет донских казаков. Донские казаки, как я помню, участвовали в кавказских войнах. Ой, везде и кругом. Ну, особенно в кавказских, насколько я слышал. Слышал про то, что они участвовали в придушении, как подавлении адыгов местных жителей. Чего, чего, чего? Ну, местные жители Адыги, знаете таких? А, адыгейцы? Да. Ну, эту историю я не слышал. В 1864 году произошла депортация. Почти миллион человек было выселено в Турцию. Кого? Адыга? Да. В 1992 году у них постановление вышло о признании геноцида. Это, чтобы Россия признала. Не знаю, не знаю, врать не буду. Их mm. казаков донских самих. А то начнешь рассказывать. А кто? Mm. А при коммунистах. А, так это ж не коммунизм, это империя. Вот за империю они были полезны, а с коммунизмом уже они... Ну, не они, ж, они ж царя охраняли, они ж, в, в это, они ж воины по 25 лет служили. Ну а советам они не, не нужны были, поэтому их у них земля у казаков была, они казаки неплохо жили. У них свое было все. Ну только они да... земля в домах были, жили. А как эта земля ими получалась кстати? И, и служили. Как получали эту землю они? Ну, я не знаю, как получали. Бабушка как рассказывала. Они. Как, ой, блин, как оно получалось, что на сходе на сходе выбирали, вытягивали себе какой участок, и каждый год обрабатывали, доставалось там тому, тому такой-то участок. Ну по справедливости и была земля. Вот когда происходила депортация адыгов, помню, большущие земли были выделены как раз в том числе казакам. Ну они ж за батюшку царя, где казаки воевали. Ну то есть эти, это, это, земли были каких-то народов захваченных. Изначально. Где? В Ростовской области что? В Ростовской в том числе, там вроде ногайцы были, не так ли? Ой, Нагайцы. Это какие там нагайцы? Которые эти грабили народ. Бандюги. Которых в 1783 году придушил Суворов, поддал геноциду, также были в Турции переселены. <как> Опять геноцид. Да блин, да что ж такое? Русские. Это русские или кто это? Геноцид устраивал. Ну да, Суворов же кем считается? Русским? Наверное, что русским. Ну вот, пожалуйста. Полководцы. Да. Бубеуский описал... И и кого там Буберуская? Как я уже слышал, ну, кругом э, всем, и... кругом геноцид, блин, а русские жили, обалдевали. А русские, собственно, это что? Это кто? Ну, кто? Кто такие русские? Русский народ. Кто это? это славяне. Это славяне. И все? Да. Русские. Вот вы можете Русские. мне назвать геноцид, геноцида русских? Господи, я это не изучал. Я даже не смотрел. Я эту чушь. Русский геноцид. Господи, бабушка. При войне, как говорится, горесть, зерна нельзя было, дети были, нечем было кормить. Ну, это значит, геноцид, да, был? Ну, вот дома. Ну, поднимали. Да не какой геноцид, господи, геноцид. Поднималось все не это. Не было геноцида. Сталин да, за, не за, за какое конечно. время? Сталин говорю, за заспокал, что Воз... ну, ви уперлись за геноцид. Ну вы же говорите, что все поднял... же русские, как? все русские. А я говорю, если нет, то скажите, где был геноцид русских? Вот у меня есть четкие даты. Геноцид ногайцев, геноцид адыгов, геноцид украинцев, геноцид ногчий, других нацменьшин. О, я украинцев, где же геноцид, украинцев был. Ну, начнем с 1708 года. А, а Украина резина. это не русские, что? Батуинская, это Украина, это Украина. Украина это не русские, это не один народ. Нет. А с чего а, бы они украинцы были? Украинцы и народ? русские это не один народ. А, а что тогда они различаются, если они один народ? Ну как с чего? А чем же они различаются? Чем? Чем они различаются? Всем. Ну, чем, языком, языком, историей, народ. культурой, характером, обычаями. Все. Всем на свете. Так же, как и поляки. Чем отличается поляк от украинца? Или, может, давайте Словака, давайте вы Хорвата. Слушали? Я вот слушал Олеся Бузина. Какую книжку вы слушали? Которую... Читали какую книжку Леси Бузина? Да нет, я его сам слушал, я его слушал. А вы не читали? И как книгу? он рассказывал? Так он был украинофобом? Он украинофобом был, это логично, да? Это логично. А. Да. Он ну, же понятно. не терпел Тараса Григорьевича Шевченко, которого даже коммунизм признавал. Он же говорил, что что Тарас Шевченко это. Который на украинском, который на украинском не писал. Тарас да вы приводишь. что? Ширченко. Серьезно? Не писал? Он на русском писал. А давайте почитаем. Да, нет. Смотрите, Кобзар 1907 да года. Сейчас? 1907 год. Кобзар. Вот. И что? Вот, видите? Кобзар. 1907 год. И тепер, теперь открываем с первой страницы. значит. Тут еще такие страницы такие... Прям. Старый, я пахнут знаете? Вот, давайте откроем первое произведение Тараса Шевченко, 1907 года издание Называется Причин... Причинна Рвет остог над Днепр широкий, сердитый ветер зарыва Додолу вербер невисокий Горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари деда виглядав, неначе човен синім морю То виринав, то потопав, Що треті півні, півні не співали, ніхто нігде не гомонів, Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. В таку добу під горою Біля того гаю, що чорніє над водою, Щось біла блукає. Може вийшла у Солонька, мати шукати. А, а може жде Козаченька, щоб заоскотати. Ну, тобто, можу, можу продовжувати. Давайте. Наступну. А де він народився вообще? Мор... Село Моринці, Черкаська область. А де вона радіос? Село Моринці, Черкаська область. А, Черкаська область? Да. 1814 року ось на на вічну пам'ять Котляєвському. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке, гніздечко гойдає. А де ж дівся Соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, то й байдуже. Минулось, пропало. Згадай добре серце в'яне. Чому не осталось? Ну, тобто, тут вся книжка це ще Російська імперія, видання. Тут можна вам про Україну ще зачитати, як він про Україну пише. Хочете? А зачем? Я ж половину не, не понимаю. Так, а як Ты же кра... так? Ви... Читаєш, я нічого половину не Ви ж казали, що він не писав на український. А як так? Ой, що... Зажурилась Ой, Україна, я, така її доля. Зажорилась, заплакала, я як мала я... дитина. Гороший. Ну, хороше. Ну, ну ну. Україно Україно, серце моє ненько, це, як це, згадаю це. тебе краю, зав'яне серденько. Ну що, що тут? Де тут мені найти? ж України не було, Йош України не було. 1187 году Акраина первое упоминание, 1889 второе упоминание. Ой. Если вы говорите про Украину, посмотрите ваши акты Южной и Западной России архивы, где украинское княжество существует с украинским князем в 1677 году в письме Ивана Серка Кошевого-Тамана Ивану Самойловичу Гетману Левобережной Украины. Балком Как ее не было, если Важно. за нее писал История Тарас я Шевченко знаю. сотни разу плинам. Украинский История народ. Я а то что, что Украину создали, то Ленин Ленин создал Украину, Сталин земли там и после войны. А как можно создать то, что уже, уже существует? И, У меня и вопрос. Будет. Как как можно создать то, что то, уже существует? И, то и Украина уже не будет и вы, что? Скажите, что? вы скажите, вы что «Рашист, да, «Рашист, обычный. Вы в истории не понимаете ни черта. Вы говорите абсолютно расистскими темами, не, признавая какие-то границы Украины. Также Гитлер когда-то не признавал я границы вам, Европы после Первой мировой. Обиженный был. Обиженный был германский народ под, под, подчинением Гитлера. А так вот сейчас обиженный Российский народ под подчинением Путина. А вот не, обижены вы тем, что Советский Союз распался, что границы уже не те, что в Советском Союзе. Правильно? Ой, обижены, да. Я советский, советский человек. Вот. Вы Я обижены на то, что нет Советского помню. Союза, что Украина вышла с ее сустава. Так Это что? те же посылы, те же посылы, что у Гитлера в 30-х годах. Те же мотивы. Рашизм. Да не может быть. Все-таки есть, товарищ, все-таки есть. Это не может быть. Mm -hmm. Давайте, добра и мира вам. Добра и мира. До свидания. <свят> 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 да, смешно. Как у вас все это вместе укладывается в голове? В составе, в составе России. Наконец-то. А Ты, я Пока. думаю, долго, очень долго. <свят> Дуплишься. <свят> Привет. Привет. Как че, дела? Че у вас там жа? Да? Кто-то жует микрофон. Микрофон? Жует кто-то. Никто не жует. И дальше продолжает. Чудеса какие. А? Ну ладно, бывает, это шалюская культура, бесконная. Кто жует-то? Уже никто. Видите, очень хорошо слушайтесь. Респектую. А ты откуда? Мисто Суджа. Знаете такое? Знаем. Ну, а вы? Мисто Краснодар. Знаешь такое? Слышал, да. Ну вот. Как там у вас дела? Отлично. Как центральная улица Краснодара, кстати, называется. Красная нет. <среш> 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 не червона, да? Что говоришь? Не червона? Нет. <среш> Я понял. У Нас улица 1 мая. И улица Ленина. Какие? Щелкина еще. Это самые главные. <срешки> а у вас? <срешки> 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 Мы не знаем улицы своего города, главные. <срешки> А вы не, не, ходите по городу вообще? Нет, мы на учебу только ходим. А, так вы из села? Мы сами из села, но учимся в Краснодаре. Ага, понял. Слушайте, что там в Краснодаре? Еще есть украинский язык? Нет. Сохраняется? Нет, конечно. А в селах? В селах есть. Mm хорошо. Вы знаете, почему он там вообще присутствует? Нет, нам это не интересно. Не интересно. А родители ваши на каком языке общаются? На русском. русском? У нас бабушки на украинском. И а, то б... наполовину. А, бабушки. Когда как? Угу. Бабушки еще на украинском, а уже родители нет. Что? Бабушки еще общались на украинском, а родители уже нет. Нет, родители на русском. Как думаете, почему так? Вот так и проходит русификация земель, где живут любые народы, не только украинцы. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы откуда? Место Суджа. А вы? А это где? Это Украина.

Один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!